Обожаю дождливый Петербург. Это же не дождь, это часть декорации. Я словно в фильме. Здесь даже дождь такой творческий. Даже вот, ну, не дождь, это слезы Ахматовой. В Питере дождь для того, чтобы смыть твое бескультурие. В Питере не лужи, в Питере Лужин. В Питере такой дождь, он тебя не мочит, он тебя погружает в атмосферу. Нет, это не в Питере идет дождь, это дождю идет Питер. В Питере дождь не идет, в Питере дождь живет. У дождя питерская прописка. Все, прощайте, мне пора лечить гейморит. Ах, Петербург, Петербург.